Бывает так. Придешь утром, ё-моё, вместо машины один большой сугроб. Ну что делать? Берешь лопату и начинаешь этот большой сугроб откапывать. Откопаешь сугроб, заведешь машину, все хорошо. Вот только проблемка остается. На лопату налипает снег да так, что примерзает не отодрать. И приходится вот этот вот сугроб, уже лопату, класть в машину. В теплой машине она, конечно же, отогреется, растает и даст вашей машине большую лужу. Это крайне неприятно. А ведь этого легко и просто можно избежать. Делается это очень просто. А чтобы снег к лопате никогда не примерзал, лопату в начале зимы нужно один раз правильно подготовить. Для этого очищаем лопату от снега, насухо ее вытираем. Далее понадобится одна небольшая баночка, в которой наливаем обычный бензин. Три части бензина. Сюда добавляем две части машинного любого масла. И сюда же надо добавить одну часть любой густой смазки. Например, это может быть смазка 158, это может быть смазка циатин, либо любой солидол, который вам больше нравится. Пропорции примерные, поэтому на глаз кладем еще одну часть густой смазки. Так. Далее тщательно перемешиваем. Вот такой вот раствор получился. Он такой немножко вязкий, густоватый. Еще чуть-чуть осталось комочков. Комочков лучше, чтобы не оставалось, чтобы все было растворено как можно лучше. Вот этим раствором мы обработаем нашу лопату. Здесь очень просто, как будто красим. Можно пожирнее, лопате от этого хуже не будет. Переворачиваем и точно так же второй. Особенно тщательно все вот эти места, где любит забиваться снег, откуда его потом трудно выковырять. Вот почти и все. Все. После этого нужно дать лопате какое-то время полежать, чтобы бензин испарился. Ну, скажем, часик. Потом можно обтереть сухой ветошью, и все, лопата готова к пользованию. Теперь снег прилипать не будет. Проверено.